прекрасное дается нелегко. Чего не клал, того не бери. Не выноси приговора, не выслушав обеих сторон. Упрекай друга наедине, хвали публично. Знаешь, так молчи. Избегай удовольствия, которое рождает печаль. К другу не учащайся ходить, дабы, пресыщенный тобой, он не возненавидел тебя. Не советуй угодное, советуй лучшее. Друзей приобретай не спеша, а приобретенных не отвергай. Пока живешь, поучайся. Не жди, чтоб старость принесла с собой мудрость. Больше полагайтесь на благородство характера, чем на клятву. Со всеми людьми осторожен будь. Не таят ли злобу в сердце своем? За светлым ликом. И из черной души, не двойной ли язык лукавит? О тайном догадывайся по явному. В деле великом не мни всех похвалу заслужить. От богатства родится пресыщение, от пресыщения – наглость. Кто для многих страшен, тот должен многих бояться. Забота об излишнем часто соединяется с потерей необходимого. Молчание скрепляет речи, а своевременность – молчание. Равенство не рождает войну. Слово есть образ дела. Я любовников счастливых. Узнаю по их глазам, в них сияет пламень томный, наслаждений знак нескромный. Женщина горче яда, но слаще жизни.